Азамат, да? Да. От Света? Да. А чего в маске? Да это так. Кожное заболевание. Ну, сколько вам надо? А сколько у тебя есть? Ну, мне много. Вам сколько надо? 2-3. Давай сразу 5. Хорошо, сейчас. Подожди. Здесь же палевно. Хорошо? Пойдем чуть дальше отойдем. А они с вами? Кто? Вот эти. А, да? А они почему в маске? А это у нас семейное. Точно с обитой? Да, что ты глупый вопрос А ты задаешь? себе как?